Добрый вечер. Смотрите новости на телеканале Софина. В студии Наргиз Касымова о главных событиях дня к этому часу. 8 мая основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, с целью участия в церемонии возложения венков в честь 79-й годовщины Дня Победы в страшной войне 1941-45 годов посетил Парк Победы столицы. Президента Республики Таджикистан, верховного главнокомандующего вооруженными силами страны, генерала армии, уважаемого Эмомали Рахмона, встретили председатель Маджлиса Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председатель города Душанбе, уважаемый Рустами Эмомали, председатель Маджлиси Намоэндагон Маджлиси Оли Республики Таджикистан Махматоир Закирзода и министр обороны Республики Таджикистан Шерали Мирзо. Президент страны, уважаемый Эмомали Рахмон, возложил венок к вечному огню в память об офицерах, солдатах и всех тех, кто отдал свои жизни в войне. С возложением венка и чествованием героев таджикского народа глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, почтил память воинов, погибших на пути свободы. В этот день председатель Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председатель города Душанбе, председатель Маджлиси Намоэндагон Маджлиси Оли Республики Таджикистан возложили венки к вечному огню. После завершения церемонии возложения венков президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, и председатель города Душанбе, уважаемый Рустами Эмомали, подняв символическую завесу, открыли памятник Победы после его перемещения в Парк Победы и реконструкции. На церемонии открытия обновленного комплекса также приняла участие официальная делегация Российской Федерации во главе с заместителем председателя Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Караолом Шалбаном. Все меры, осуществляемые в Парке Победы исполнительным органом государственной власти города Душанбе, направлены на почитание памяти жертв войны. Следует отметить, что героизм и самоотверженность отцов и дедов, которые в страшные дни войны отдали жизни за свободу Родины, всегда ценится высшим руководством страны. Следует особо отметить, что в преддверии празднования Дня Победы распоряжением президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, каждому из ветеранов было выделено по 40 тысяч самани, а за счет председателя города Душанбе, уважаемого Рустами Эмомали, участникам войны из столицы была оказана единовременная финансовая помощь в размере 10 тысяч самани. Также по поручению президента страны исполнительные органы государственной власти областей, городов, районов предоставили единовременное пособие ветеранам и инвалидам войны. 8 мая основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, по приглашению президента Российской Федерации, уважаемого Владимира Путина, с рабочим визитом отбыл в Москву. В международном аэропорту Душанбе президент Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, проводили председатель Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председатель Маджлиси Намоэндагон Маджлиси Оли Республики Таджикистан, премьер-министр Республики Таджикистан, первый заместитель руководителя исполнительного аппарата президента Республики Таджикистан и другие официальные лица. В этой поездке президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, сопровождают министр иностранных дел, помощник президента Республики Таджикистан по вопросам зарубежных связей и другие официальные лица. Ожидается, что в ходе этого визита глава государства примет участие в торжественных мероприятиях, посвященных 79-й годовщине Дня Победы и неформальной встрече глав государств Содружества независимых государств. Предложение президента Центральноазиатской футбольной ассоциации, президента Федерации футбола Таджикистана, председателя Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председателя города Душанбе, уважаемого Рустами Эмомали, об объявлении Всемирного дня футбола было принято Генеральной ассамблеей ООН. Теперь Всемирный день футбола будет отмечаться во всем мире 25 мая. Напоминаем, что 9 февраля 2024 года президент Центральноазиатской футбольной ассоциации, президент Федерации футбола Таджикистана Рустами Эмомали 9 февраля этого года впервые предложил Организации Объединенных Наций признать роль футбола на глобальном уровне и официально объявить Всемирный день футбола путем принятия специальной резолюции Генеральной Ассамблеи ООН. Независимость и постоянные усилия основателя мира и национального единства, лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, обеспечили признание Республики Таджикистан в мире как инициативной страны в наиболее важных вопросах. В то же время председатель города Душанбе Рустами Эмомали проинформировал
Общественность о богатой цивилизации и инициативе таджикского народа. Принимая во внимание важность и своевременность предложения председателя города Душанбе Рустама Эмомали об объявлении Всемирного дня футбола, Генеральная ассамблея ООН приняла эту инициативу. Эта инициатива закладывает основу для повышения статуса независимого Таджикистана на международной арене, и мир сможет воспользоваться плодами достойных действий благородных политических лидеров таджикского народа. مسلم است که ورزش در حیات انسانیت از جمله بهترین راه‌های بهداشت سلامتی و پیشبرد طرز حیات سالم، اینچنین وسیله مهمترین پیوند خلق و ملت‌های گوناگون به شمار می‌رود. مردمان سیاره زمین بیشتر از 150 سال است که به فوتبال مشغولند و این بازی از زمان پیدایش تا کنون یک وظیفه و یک هدف دارد که آن به هم آوردن انسان ها می باشد. امروز حتی در خردترین مملکت عالم آدمان به فوتبال بازی مشغولند. یعنی فوتبال همچون محصول ایجاد تفکر انسانی از یک بازی عادی به عامل پیوندگر انسانیت تبدیل یافته است. معلوم است که فوتبال در بعضی کشورها همچون ورزش معروف است، ولی آن تنها یک بازی نیست. این نمود ورزش یک پدیده فرهنگ عمومی جهانی است که مرزهای ملی، مانع‌های زبانی و تفاوت‌های اجتماعی و اقتصادی را عبور می‌کند. این یک ورزش است که جهان را متحد می‌سازد و با زبان یونیورسالی سخن می‌گوید که به همگان معلوم است، یعنی از کوچه‌های پر از مخلص شهرهای بزرگ سر کرده تا دهه‌های دوردست‌ترین جهان فوتبال را می‌شناسند و بازی می‌کنند. با در نظر داشت این پیشنهاد دارم که نقش فوتبال در سطح جهانی اعتراف کرده در سازمان ملل متحد روز جهانی فوتبال از طریق قبول قطعنامه مخصوص مجمع عمومی سازمان ملل متحد رسما اعلام گردد. Entitled World Football Day. May I take it that the Assembly decides to adopt the draft resolution A/78/L56? It is so decided. In a world that cherishes the beauty of diversity and the spirit of unity, there is a game that brings us all together. Football, a game of passion, dreams, and unparalleled excitement. The initiative of World Football Day sprang from the heart of Tajikistan, championed by the President of the National Football Federation. It is a vision that transcends borders, celebrating the universal love for football and its power to inspire, unite, and bring joy to people across the globe. This dream became a global recognition when the United Nations General Assembly officially adopted World Football Day, facilitated by Tajikistan, marking a historic milestone not just for our country, but for the whole world. From the streets of Dushanbe to the fields of rural villages and the grand stadiums of the world, football speaks a universal language of joy, resilience, and hope. World Football Day is more than just a day. It's a movement, a call to celebrate our shared desire to foster peace and to build bridges between communities through the love of the game. As we embrace World Football Day, let us remember the spirit of solidarity and the shared passion that football ignites in the hearts of millions. Here is to celebrating the game that unites us all.
Сегодня в Душанбе прошло мероприятие, организованное Министерством юстиции Республики Таджикистан. Это собрание было приурочено году права